Здравствуйте, меня зовут Максим, мне 36 лет, вырос и живу в Кузнецовске. Все, в принципе, детство провел тут же, работал на атомной станции. В 2014 году рассчитался, начал немножко на ездить, но это не столь важно. Занимался очень долго футболом, объездил практически всю Украину. В данный момент ищу девушку для общения. Позитивную, красивую, с хорошим характером спортивную желательно до 30 лет мне 36 если я сказал то говорю в принципе данные мои все будут под видео звоните будем общаться возможно будет даже и встречи если заинтересуем друг друга и в дальнейшем я думаю все будет у нас отлично хорошо так что звоните всем буду рад